Я микрофон, пожалуйста, чтобы я не поднимался. Я да? Угу. Все, нормально, нормально. Закрепи хорошо просто. Все, окей. Все, все, все. Все нормально. Хитрый лыс. Так, этот цепь. А, теперь что? Это что было? Это было начало. Поиски решения? Да. А надо было по Чанге оставить, там тоже песня. Ну, в общем, давайте поиски решения. Значит, не, а что Перна, вот есть такая тема, смотри. Я не хочу, чтобы они были стандартны, похожи друг на друга. Вот как Блаш, где я пою. И пошел. Вот там я только петь буду, правильно? Я хочу ее, вот куплетную часть поставь, пожалуйста. Эмин, покажи, где куплетная часть сразу, чтобы не мучиться, да? Я просто покажу, как я думаю, как я хочу сделать. Значит, до этого. Там тут. Вот на переходе, там переход. Теряют парус и за друзей, каких не осталось, тоска безнадежная в сердце прокралась. Нужно так много, но мало осталось. Возьми свои чувства и спрячь их подальше, чтобы никто не заметил в них фальши. Там, где небо, там тьму ушедший звал собой. В общем, что-то в этом роде. Я не знаю, как припев, но куплет вот хочу, чтобы просто говорилось. Мрачно, басово, да, немножко так вот. Именно проговорить. Слегка. Чтобы как бы вот ноты, ну, где это, есть, ну, но тянуть, это как-то я чем-то, не слышу. Чем-то Боря Моисеева, например. Моисеев? Я не слышу. Почему ты не слышишь? А сейчас? Вот чуть-чуть, очень плохо слышу вас именно. Музыку, все, себя хорошо слышу, а вот вас плохо. А меня? А сейчас? Так, вдалеке где-то. Очень плохо. Я не выдаю. А вот не слышу. Нет. Я не выдаю. Я не выдаю. Сейчас? Вот лучше, да. И фон хорошо пошел. Ты у нас особый, да? Да. Ничего не изменилось. Вот. В общем, вот так, как вам эта идея? Я вот именно так ее представляю. Посмотрим. Просто знаешь, как вот это серое небо. Ну, я с самого начала хотел, чтобы это говорилось. Не слышал. Что? Ну действительно, да, вот я не могу. Я только Эмиль слышу. Я с самого начала хотела, чтобы это говорилось. Ну вот. А меня слышишь? Да, и тебя тоже. Сволочь. В общем, такой вот калинкор. Нормально звучало, в принципе, если вот, ну, ошибки исключить, все вот это вот, мусор весь, который был. Куда положить? Вот именно песня грустная о покинувших друзьях, и вот она вот такая, да, вот должна. Вот. Музыки много, музыка очень мелодичная, красивая, все. Из этого голос должен быть просто вот, как бы, факты, которые предоставил. А потом он уходит, все, нету мелодизма в голосе. Что-то жужжит. Ты даже в эту комнату с телефоном идешь.
Еще он умудрялся при записи гитары Васьки сидеть через телефон. Да. Если бы я знал, о чем он говорит. А, ладно. Познание умножается. Серое небо, солнца не видно, и на душе вдруг стало обидно за белые мачты, что теряют парус, и за друзей, каких не осталось, тоска безнадежная в сердце прокралась. Нужно так много, но мало осталось. Возьми свои чувства и спрячь их подальше, чтобы никто не заметил в них фальши там. Вот здесь так. Я уже не знаю. Не надо переход делать мелодический на припев. Также там. А потом, нет, там, а. Это мы отдельно запишем повтор. Ты просто заверши куплет. Да. И постарайся, знаешь как, еще чуть-чуть хрипотцу, если ты добавишь, будет вообще хорошо. Типа так. Серое небо. Сон. Давай попробуем так. Давай. Давай просто попробуем. Запишем кусочек, послушаем, как бы. Хорошо. Будет. Серое небо, солнца не видно, и на душе вдруг... Не, ты воздух добавляешь, надо хрип добавлять. Или же делай, как вот ты попел вот до этого, как говорил в первый раз, только немного... Таким помрачнее. Помрачнее просто. Вот типа. Серое небо, солнца не видно. Не совсем. Не, это мистическое у тебя получается что-то. А должен просто вот разговор быть такой. Серое небо, солнца не видно. Вот это лучше будет, я думаю. Давай. А, да, еще раз. Чуть-чуть подальше давай. Серое небо, солнца не видно, и на душе вдруг стало обидно за себя. Да. Давай еще раз. Так лучше? Серое не... Нет, и такие эти вещи не делаю. А, хорошо. Просто сразу серое небо. Серое небо, солнца не видно, и на душе вдруг стало обидно за белые мачты, что теряют парус, и за друзей, каких не осталось, тоска безнадежная в сердце прокралась. Нужно так много,
но мало осталось. Возьми свои чувства и спрячь.